идет нахуй. Давай. Скай ТВ с розжигом нахуй. Скай ТВ. Темнеет. Темнеет. Смеркалось, блядь. Смеркалось. Давай. Следующий. Санек, заебал ты уже там турнички, не турнички нахуй. Найди нам баб сюда нахуй. Давай, чё, давай, снимаешь? Снимаю ее. Давай, снимаю нахуй. Ой, бля. Вот он счастье-то. Плясани, Почти на дороге, кстати, вот. Плясани, нахуй. Это все ради эксперимента. Горят дрова в лесу или нет зимой. Влажность высокая. Да, я думаю, что тяжело будет разжечь. Древние люди. А, кстати, если разожгем, то воду, блядь, за водой, вода даже не нужна. Вот снега натопило, у меня дома есть военный котелок. На. Фу, блин. Че, давай, кидай. Настоящая охотничья спичка. Сейчас поймаем дикого кабана. Лыжи мои стоят как красиво, а? Вот, фишер. Вот. Надо в поле соломы набрать. Этой вот хуйни, да. Бля, надо не вспыхнуть еще, а после этого розжигать. Давай. Нихуя себе. Да ты охуевший, что ли? У тебя нахуй спичка не горит, тихо. Ты, блядь, сейчас раскромсаешь нахуй все. Ты вот так ее, блядь, потри, она зажгется. Немножко слегонца. Там она вот серая. Не, вот тут вот прям вот так вот. Туда-сюда. Ну давай. И сейчас резко. Сука, туристы, блядь. Они то, что спичку, блядь, даже костер зажечь не могут. Да, я. Возьми другую. Попробуй. Да, блядь, я намочил, что ли? Ну, может, от влажности, блядь. Ты заебал. И нихуя, да? Охуеть. Смотри, блядь. Звон, блядь. Нихуя не горит, нахуй, нихуя. Фу. Красиво смотришься. Блядь, надо побольше вот этих вот накрывать, блядь. Вот Шалфей. Сейчас арома травы пойдут. Смотри, блядь. Кидай лыжи. Кидаем лыжи. Братва! Все горит, блядь. Это еще розжиг горит. Уже дрова. Но, кстати, вот сейчас надо вот подкидывать мелочевку, блядь, схватилась. Ну, так да. что можно. Попробовать будет. С Новым годом поздравляем всех с КТВ. Это СКИ-ТВ. Сосисчик, блядь, сейчас. Ну, кстати, он схватился, смотри. Схватилось. Ну, кора пока, ну, блядь. Да схватилось, вон. Все уже схватилось. Короче, все. Маринуем мясо, ловим кабана. Надо выключать, пока не поток костер, слышишь? Жидкость для розжигов, нахуй это. Купить еще. Все, костер кончился. Так что, ну, схватится. Все будет. Ну, топор есть, это опилок наделать. А не опилок, это